Сьогодні ми в гостях у Миколаївського земляцтва, і виконавчий директор земляцтва Олександр Юрійович Гріцай сьогодні разом з нами, або ми в гостях у земляцтва на святкуванні да. ювілея і тому є добра нагода поговорити про насправді, що сьогодні Миколаївське земляцтво. Тому що ваше прізвище дуже відомо на Миколаївщині, і ми маємо надію, що ви тримаєте той флагман Миколаївського. Николаевского которое сегодня идет вперед. Таким образом, что же сегодня Николаевское землячество? Здравствуйте, дорогие наши земляки, николаевцы. Сегодня у нас действительно праздник, к которому мы, мы готовились. И он вот сопровождается чудесной русской зимой. Вот. Не далее, как позавчера, мы отметили День Святого Николая, вот, сегодня, э, помимо юбилея 15-летия нашего землячества, мы еще отметим в шутку, конечно, конец света, который для нас, в общем-то, удачно закончился. Но если быть э, серьезным, то к юбилею... Мы подошли, как говорили в добрые старые советские времена, с хорошими показателями. Вот. Конечно, можно было бы сейчас вам рассказать о цифрах, о наших данных, там... я не буду перегружать вас всем этим делом. А просто скажу, что 350 человек после последней переписи, которую мы провели этим летом у нас в землячестве, вот. До этого, кстати, было немножко больше, там 500 с чем-то, но жизнь идет и диктует свои, в общем-то, правила, поэтому немножко уменьшилось количество, но это остались такие бойцы, которые преданы, верны нашей организации. И мы об этом, значит, не жалеем. Все они сегодня будут у нас на нашем вечере. Вот. Я очень рад и благодарен Николаевской администрации, областной, городской, что нашли время посетить нас, поздравить нас. Вот. Мы ожидаем сегодня и главу обладминистрации, администрации, и главу областного совета, и наш любимый всенародный мэр Владимир Дмитриевич Чайка вот. будет. Ну, также ожидаем значит, делегацию московского землячества. Христенко Владимир Николаевич должен там с людьми посетить нас сегодня и глава арабского дома, значит, много в эти дни поздравлений получаем мы. Вот не далее как час назад пришло поздравление от наших земляков из Хайфы, вот, которые приветствуют наше землячество, желают нам много счастья, удачи и денег. Вот. а также предупреждают, что летом они приедут к нам в гости, а что нам, а что нам делать? Будем, будем встречать. Поздравили нас земляки Северодвинска. там есть такой клуб Николаевский корабель называется, значит, там мне понравились такие слова, что э, отмечаем ваш Юбилей, праздник, а также полярные ночи. Вот. Ильич, насколько сегодня землячество имеет в хорошем смысле слова вес в Киеве, в столице? То есть какие вы ставите задачи перед нашими членами? Наш президент, наверняка, встречаясь, нашего землячества обсуждает как бы Какие да. основные вопросы? Над чем думают наши земляки в Киеве? Ну, я хочу сказать так, что мы уже пятый год проводим прекрасную программу, называется «Земляцка турбота». В рамках этой значит, программы мы оказываем посильную консультативную, и не только консультативную, а и действенную, реальную, такую материальную помощь всем нашим землякам, которые и с Николаевщины к нам обращаются, и здесь живут. А сейчас эта программа переросла в то, что, в общем-то, и из, из других землячеств обращаются к нам с просьбой помочь в том или ином вопросе. Это стало возможным благодаря тому, что землячество обладает чудесным кадровым потен, потенциалом. У нас есть выдающиеся, не побоюсь этого слова, политики, ученые врачи, учителя, понимаете, значит, у нас чудесная молодежь, кстати, о молодежи, только за последние два года порядка где-то 80 человек прибыло в землячество, то есть у нас произошло омоложение, вот, одно время мы забили в колокола, что наша громада превращается, так сказать, в престарелую организацию, но вот видите, как жизнь расставила опять-таки все на свои места, и мы Сейчас, в общем-то, опекаем, помогаем нашей молодежи, помогаем и устраиваться, и жильем, значит. Ну, вот такие вот бытовые, значит, вопросы. В рамках Киева, в рамках Киева мы объединены, значит, управлением внутренней политики Киевской э, администрации по распоряжению мэра Александра Павловича Попова, значит, ведется, значит, практика такая, значит, сотрудничество с администрацией. Вот. И мы там, в общем-то, тоже не последнее место занимаем в этой, в этой работе. Насколько сегодня вы считаете, э, те члены землячества, которые есть у вас, могут быть полезны своей малой родине? И насколько вы такую задачу перед собой ставите, вот когда собираетесь. То есть, есть мысли, а как там Николаевщина? Чем помочь Николаеву? Знаете, это, в общем-то, вот вы заметили больное наше место. Вот мы много, много лет ну, будем говорить так последние вот года 3-4, так бьемся, чтобы. И Николаевщина нас более эффективно, понимаете ли, использовала именно вот этот кадровый потенциал. Ведь мы же ну, не старые еще, хотя много и пенсионеров уже, но как э, говорят в нашем э, корабельном Николаеве, опыт и знания не пропьешь. Поэтому я пользуюсь сейчас случаем, обращаюсь и к властям области, города. Обращайтесь к нам, используйте нам. А мы всегда будем рады рады помочь. У нас прекрасные наработки есть в сфере э, значит, э, э, депутатского корп, корпуса, значит, там министерств, ряда, вот. здравоохранение. Ну я значит, повторяюсь, то есть вот хотелось бы здесь быть более значит, активно, чтобы э, сотрудничество это шло. Но ну, я надеюсь, так и так и будет. Мы же мы же оптимисты, мы же. Мы надеемся, что в 2013 году э, все-таки есть интересные планы. Да? То есть сейчас мы отмечаем 15-летие. Э, в 2013 году какие планы вы ставите перед организацией? Ну, я, во-первых, начну с небольшого хвастовства. Мы в этом э, году от наших спонсоров, от нашего уважаемого и бессменного президента Анатолия Кирилловича киноха и возглавляемым ему СПП получили чудесный офис на Крещатике, чем похвастаться может, могут немногие землячества Украины. Вот. В связи с этим у нас в этом году, в юбилейном году, как бы новый импульс в нашей работе начался. Мы несколько лет последних значит, там вот в старом офисе на Лютеранской 20, многие знают этот адрес, значит, ну, так получилось, что здание отошло значит, другим структурам, и нам пришлось оттуда. И поэтому Поэтому несколько лет мы вообще жили без офисного помещения, поэтому работу, так сказать, я как атомщик скажу такой терм, термин, вели на минимально контролируемом уровне. Есть у реактора такое, такое вот э, состояние. состояние да. Вот так же вот где-то держали... То есть задача была значит, не растерять те завоевания, достижения, которые были накоплены значит, нами ранее. Вот сохранить их, а сейчас мы в этом году новым офисом начали развивать. Ну у нас планов громадио, я вам значит, скажу. я вам скажу. Это надо начать нам и благотворительность значит, это самое увеличивать. Вот. нам надо значит, и внутренней нашей земляческой политики значит, возобновить практику поздравлений. Вот. Повторяюсь, значит, более тесное сотрудничество с областной властью, с городом. Кстати, здесь все пока у нас нормально, с областью тут есть некоторые шероховатости, будем их исправлять. Вот. Мы, мы хотим, значит молодежный сектор наш, значит, они вот сейчас, пока вот зима, ограничиваются там спортивными мероприятиями, значит, ну а мы хотим более, значит, духовный потенциал в нашу молодежь вливать, и у нас есть кому этим заниматься. А вообще вот вышло праздничный номер нашей газеты "Ридный причал". Теска Николаевского э, органа, да. Вот. Там, в общем-то, развернутая широкая у нас есть программа. На будущее. Я надеюсь, что да, мы... Одна, да. Да. Секрет нашим телезрителям, что мы уже приняли совместно решение сделать в следующем году фильм, который был бы интересен и для наших земляков, чтобы они могли вспоминать в Киеве и представлять нашу Николаевщину за пределами, потому что вы как бы, очень активно это ездите. Да, и да. вторая составляющая – это историческая серия, о которой мы говорили уже в начале года. И вот теперь мы можем подойти к тому, что выбираем несколько человек, которые действительно будут э, примером для подрастающего поколения. И по образцу с Васляевым движемся дальше. Поэтому, Александр Ильич, очень хочется вас поблагодарить за такую активность, потому что я знаю, насколько вы переживаете всегда о всех земляках, которые попадают в Киев, э, создаете все условия максимально для того чтобы они были как можно более эффективно использованы в хорошем смысле этого слова и накануне нового года у вас есть возможность поздравить наших телезрителей с новым годом и рождеством дорогие друзья но ну, я очень рад что я сейчас вот имею возможность напрямую, так вот обратиться, значит, я не додал много своей малой родине. Жизнь так у меня случилась, что после окончания нашего НКИ родного еще в 1975 году я уехал на Дальний Восток, там были лодки, там потом пошли атомные станции, и так отдал я много в общем-то нашей державе, а Николаевич не не додал, поэтому сейчас хоч, хочется наверстать упущенное, хочется. Ну, все выдать, все, что имею, все, что значит, знаю на благо вас, родные мои Николаевцы, дорогие. Ну и хочется, чтобы в, новое, в новую эру, можно ее так назвать, вот у нас уже конец света закончился, может быть, это, это назовут новой эрой. Всем нам было жить легче, жить богаче и чтобы нас всегда окружали хорошие, дружные земляки. И мы надеемся, что наше землячество будет активно всегда в сотрудничестве со своей малой родиной.